Всем привет! Продолжаю свою телестройку. Сегодня на повестке дня устранение скриполамината. Где-то вот здесь надо это вылить. Устранять я буду очередным лайфхаком из ютуба. Это ВДшкой. Нанесу в швы и подождем 5 минут. 5-10 минут. Посмотрим, устранится ли скрип. Так, ну прошло минут 20. Сейчас мы попробуем все это протереть. После того, как я обработала ВДхой, помыла пол салфетками антижирными, можно теперь проверить, скрипит ли пол или нет. Вы слышите эту зловещую тишину, за исключением моей стиральной машинки? Пол больше не скрипит. Очередному лайфхаку из ютуба можно верить. Чтобы убрать скрип ламината, нужно обработать ВДхой. Ставлю 5 баллов.